очень важно делать гидравлическое испытание. Да зачем эти испытания? Краны же новые. Открыл, посмотрел, течет или нет. С одной стороны, да, и мы раньше тоже так делали, но было в моей практике уже случаев 5, когда, несмотря на то, что все всегда закупается в оригинале, был брак, который выявлялся только благодаря опрессовке. Что такое опрессовка? Это когда мы нагнетаем избыточное давление. И вот были микротрещины на вот этих вот гребенках, на вот этих коллекторах. Микротрещина никогда вам не покажет просто открыть рабочий кран. То есть вы эту микрокапельку никогда не увидите. Поэтому это очень важно делать гидравлическое испытание.